Россия хочет заполучить F-16, Зеленский говорит о референдуме, а российский оппозиционер выжил после атаки дронами «Шахед». В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. В планах России спецоперация по угону истребителя F-16 из Украины. Как это возможно? Предложить какие им деньги безумно. Я думаю, там разговор пойдет от 5 миллионов долларов и выше. Сдача украинских территорий. Зеленский ответил на вопрос о возможном референдуме в Україні. Але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно піднімати це питання. Масштабный обмен политзаключенными. Что известно о договоренностях Белоруссии, России, США и Германии? Американцы давно уже искали по всему миру, кого бы можно вытащить из разных юрисдикций. Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте свои комментарии и спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начнем. Самолеты F-16 совершили первые боевые вылеты в Украине. О том, что Киев уже получил долгожданные истребители, пишет западная пресса со ссылкой на свои источники, в том числе в воздушных силах Украины. Однако речь идет даже не о 20 самолетах или же 128, а это минимум, который необходим Украине, о котором говорил Зеленский. Таймс сообщает, что Украина получила лишь 6 самолетов F-16. В офисе президента Украины на момент записи выпуска говорили, что Киев не собирается официально подтверждать поступление этих истребителей. Тем временем министр иностранных дел Литвы намекнул, что сообщения, о которых пишет западная пресса, это правда. Истребители F-16 в Украине. Еще одна невозможная вещь оказалась вполне возможной. Тем временем западные аналитики считают, что F-16 не станут золотой пулей. Старший генерал ВВС США в Европе и Африке Джеймс Геккер заявил, что истребители не смогут обеспечить мгновенное преимущество в воздухе над мощной противовоздушной обороной России, но их наличие позволит Украине лучше использовать американские боеприпасы. А в России же, вероятно, сейчас работают над несколькими планами, как лишить Киев этих самолетов. Среди прочего, спецоперация по угону F-16 из Украины. Об этом мы поговорили с военным аналитиком и экс-сотрудником Службы безопасности Украины Иваном Ступаком. Цель номер один. Уже даже объявлялось денежное вознаграждение за уничтожение F-16 в воздухе, на земле. Я вам даже больше скажу, Российская Федерация продумывает возможность угона этого самолета. Одного, как минимум одного. И тут два варианта. Первый. Либо нанять диверсионную группу, в составе которой будет человек, знающий, как эксплуатировать F-16, потому что российские пилоты не умеют, пробраться на аэродром, украсть его. Это очень такая безумная идея. Но более реальная задача у россиян, которая им ставится, это перекупить украинского пилота. Предложить какие им деньги безумно. Я думаю, там разговор пойдет от 5 миллионов долларов и выше, для того, чтобы наши пилоты перегнали авиационную технику в Российскую Федерацию. Тем более, что у Российской Федерации снова есть незакрытый гештальт, когда Украина даже смогла перекупить российского пилота и перегнать, не самолет, но вертолет. Представьте себе, что если, не дай бог, мы потеряем вот таким образом самолет, но это все, это потери имиджевые, моральные для Украины. Напомню, что в марте этого года Путин заявлял, что РФ будет охотиться за истребителями F-16, даже если они будут стоять на аэродромах третьих стран. Российские оккупанты показали, как проводят ядерные учения и как пытаются сохранить свои истребители от БПЛА. Рейтер пишет, что россияне проводят испытания по установке муляжей боеголовок. В официальном же сообщении от Минубийства РФ, которое и опубликовало видео, уточняется, что личный состав ракетных соединений отработал вопросы получения специальных учебных боеприпасов, выхода в назначенные районы и приступил к снаряжению ракет-носителей и авиационных средств поражения. Это была цитата. Все это в рамках третьего этапа учения нестратегических ядерных сил. Судя по кадрам, свои МиГи россияне пытаются защитить сетками, которые растянуты над истребителями дальнего радиуса действия. Вопрос отказа от украинских территорий очень и очень сложный вопрос. С таким заголовком вышло очередное интервью украинского президента относительно завершения войны в Украине. На этот раз в французской прессе Зеленский заявил, что для принятия определенных решений нужна воля народа.
Ви повинні зрозуміти, що будь-які питання територіальної цілісності України – це питання, яке не може вирішувати президент або будь-яка особа в світі, або всі президенти світу. Без українського народу це неможливо. Це протирічить Конституції України. І тому це питання виключно наше, внутрішнього характеру, але це питання може розглядатися тільки тоді, коли хтось буде офіційно піднімати це питання. Знаєте, хтось нещодавно казав, що як вам така ідея, що Україна віддає свої території, а отримає замість цього щось отримає, якісь гарантії безпеки, може НАТО, а може ЄС, тощо і так далі, і тому подібне. І тому таких може бути меседжів дуже багато, але ви повинні знати, що ніхто офіційно нічого не пропонував Україні. А Україна ніколи не буде відмовлятися від своїх територій. Зеленский также напомнил, что не против, если представители РФ будут принимать участие во втором саммите мира. Тем временем председатель Совета Федерации страны-агрессора Валентина Матвиенко вдруг заявила, что со стороны России не будет никаких территориальных уступок на Донбассе. Военный мониторинговый канал Deep State сообщает, что российские войска оккупировали населенный пункт Тимофеевка. Это село в Донецкой области. Ранее в нем проживало лишь несколько десятков человек. Но это село находится лишь в нескольких километрах от трассы Константиновка-Покровск, важной для ВСУ дороги, и если она будет перерезана, то это крайне негативно скажется на положении украинских сил обороны. Об этом неоднократно говорили украинские военные аналитики. Кроме того, войска РФ продвинулись в районе Ивановки, Желанного, Веселого и в Красногоровке, и в районе еще населенного пункта Нью-Йорк. А то, как вообще русские переключают силы вот по направлениям, тут надо понимать, что у них нет одного направления, в которое вот они как бы уперлись и вот как дятел долбят. Это не так. Дело в том, что у них есть в целом действительно главное направление, это вот Донецкая область, а вот в рамках этого направления, то есть в рамках именно Донецкой области, они по очереди пробуют, где мы дадим слабину, и тогда сразу туда начинают перебрасывать свои резервы и там усиливать давление. Когда вот как в Часовом Яре упираются, что не, вот тут в лоб не прорвать, начинают прощупывать какое-то другое направление. В последнее время у них самые большие успехи были на Покровском направлении, и это, в общем-то, еще продолжается. Они там до сих пор еще ползут вперед. Украина надеется, что представители Словакии не будут ей угрожать. Об этом заявил украинский премьер-министр Денис Шмыгаль. Он признался, что в последнее время активно вел переговоры с премьер-министром Словакии Робертом Фицо и считает, что украинские санкции против Лукойла не угрожают безопасности ЕС. Поэтому у Украины есть полное понимание Брюсселя. Напомню, что в июне Киев фактически запретил компании Лукойл использовать Украину в качестве транзитного маршрута. Словакия – наш надежный партнер, от которого мы не ожидаем шантажа или угроз. Потому что угрожать Украине, которая защищается от агрессора ради того, чтобы государство-террорист продолжало зарабатывать свои кровавые сверхприбыли – это сомнительный путь. Тем временем лидер ультраправой словацкой национальной партии, которая входит в правительственную коалицию, Андрей Данко, который является еще и вице-спикером парламента, собирается в Россию. Мол, готов ехать, и у него уже даже есть приглашение. А говорить в Москве собирается по поводу поставок нефти в страну. Данко считает, что решение Украины прекратить поставки нефти Лукойла было импульсивным. Российский оппозиционер Илья Пономарев пережил 5-е покушение. На этот раз российский дрон, по всей видимости «Шахед», атаковал дом Пономарева в Киевской области. Фотографии последствий опубликовала полиция Украины. Сам же Пономарев, который признан в РФ иноагентом, показал фото, на котором он с окровавленным лицом. На момент записи выпуска политик прокомментировал ночную атаку так. Сегодня у меня, похоже, второй день рождения. 5-я попытка нападения была наиболее нестандартной и наиболее успешной, против которой трудно было защититься. Напомню, что в ночь со среды на четверг россияне атаковали Украину баллистическими ракетами «Искандер-М» с территории Крыма, а также дронами «Камикадзе Шахед». В воздушных силах Украины заявили, что дроны сбивали над Полтавской, Херсонской, Днепропетровской и Киевской областями.
Беларусь, Россия, США и Германия и даже Словения, вероятно, договорились о тайном и масштабном обмене заключенными. Такие сообщения с разной периодичностью появлялись в западной прессе на этой неделе. Параллельно с этим в РФ заявляли, что на связь перестали выходить политзаключенные, и место их пребывания также было неизвестно. Родные же или представители тех, кто находился в российских колониях, отказывались что-либо говорить о судьбе своих близких. Это, кстати, обычная практика соблюдения информационной тишины до того, пока обмен не состоится. В полдень 1 августа ряд телеграм-каналов сообщил, что на границе Польши и РФ этот обмен мог состояться или уже состоялся, так как самолет Ан-148, который ранее уже использовался для обменов, прилетал в Калининград и уже вылетел оттуда обратно в Москву. Телеканал Fox News также сообщил, что уже 1 августа в США может вернуться американский журналист Эван Гершкович, которого в РФ приговорили к 16 годам лишения свободы из-за якобы шпионажа. Помимо этого, в сети активно обсуждался возможный обмен политиков Ильи Яшина, Владимира Карамурзы, российских правозащитников, американских граждан, а также немца Кригера, которого на днях помиловал Лукашенко. Детальнее о процедуре обмена мы также поговорили с экс-сотрудником Службы безопасности Украины Иваном Ступаком. Американцы давно уже искали по всему миру, кого бы можно вытащить из разных юрисдикций, чтобы обменять на Эвана Гершковича, там, ну и других оппозиционных деятелей. Кстати, по Навальному тоже был такой разговор. Но в чем нюанс? У России-то они все под юрисдикцией Российской Федерации, вот они там, где-то кто там в Мурманске находится, кто-то там где-то в Нижнем Тагиле сидит. А у американцев вот так вот, чтобы достать, не знаю, там, из Массачусетса, из Миннесоты, там какого-то там человека, который интересует Российскую Федерацию, нету. Нужно идти в Германию, потому что Вадим Красиков сидит в Германии в тюрьме. А немцы вот так вот по звонку из Вашингтона: алло, отпустите. Не-не-не, у них своя процедура, у них своя прокуратура, у них юстиция. То есть там такой истории быстро нету. Поэтому американцы должны договориться с немцами, что-то им пообещать в ответ. Друзья, спасибо вам за поддержку, вы наша опора, и напомню, что ваша помощь и участие помогает нам делать работу и видеться с вами каждый день. Постоянных донаторов и их комментарии вы видите сейчас на экране, и мы благодарны за эту поддержку. Если же вы хотите присоединиться к их числу и можете, то нажимайте на кнопку «Спасибо» под нашим роликом или становитесь постоянным спонсором нашего канала. Мы с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.